На мировых часах пробила осень. Поют ей песни птичьи голоса. И медленно времен густая просить окутывает дымкой небеса. Подруга осень, вот ты и вернулась. Ты снова стала на сезон взрослей, но вновь такой красивой проснулась, расправив пряди солнечных лучей. Ты видела немало, много знаешь, но ж сколько б не грешила мать-земля, ты благодать ей все еще спускаешь по тонким нитям позднего дождя. Спасибо, осень, что ты так послушна, что Слово Божье исполнять спешишь, что урожай земли великодушно для нас в руках натруженных хранишь. Тебе идет веночек из рябины, а я вот тоже старше в этот раз, но, как и в детстве, я ищу причины твоей печали в блеске сонных глаз. Ты дышишь так прерывисто и редко. Присядь со мною, дай тебя обнять. Горит земля, кричащая рассветкой. Ты хочешь что-то важное сказать? Смотрю я на тебя и понимаю, в хрустящих ветках нежно шепчешь ты. Я просто часто души оголяю, как и деревья от сухой листвы. И оттого при яркости всех красок мне все же сложно скрыть тревожность дней. Я здесь не просто так, я для подсказок, ведь сеющий и жнущий у дверей. Пойми, я указатель к жатве века. Пора просева ржи, да и сердец. На мировых часах в движении стрелка. Часы уже вот-вот пробьют конец. Вздохнула осень, обняла прохладой. Жаль, что она не всем прорежет слух. Ее ответ пах мятой ароматной, а эхо оседало прямо в дух. Кто что из нас несет в своих ладонях? Поспевший плод или горькую полынь? Или мы просто в суетных погонях топча листву года стираем в пыль? Горит земля, кричащая рассветкой. Я знаю, осень хочет нам сказать. Жизнь вовсе не случайная рулетка. Конец пути мы вольны выбирать. И каждый год, любуясь листопадом, в моей душе сплетаются псалмы о том, что на полях поспела жатва, созрели зерна, но созрели ли мы? Аминь.